Всем привет! Рада витать вас на канале Ясно бачу с Татьяной Югай. И сегодня у нас в студии найкращий астролог Свиту Влад Рос. Витаю, Владе! Да, дорогие друзья, буквально вот был мой прогноз, который я давал вчера, что Дональд Трамп перекроет нам всю военную помощь. В общем, ночью в три часа, ночью он это и сделал. Как говорится, как в воду глядел. Влада от саме це питання зараз і турбує наших підписників, наших глядачів, тому що не вже дійсно не буде відновлена поставка зброї? Это у нас так просто пугає. это его пугалки такі хотелки. Зеленський уходи, ти нам не нужен. Ми з тобою не говорімося там з всіх сторон. Всі шайка, вся говорить там. этот самый, и Руби на него наезжает, уходи, Зеленский. Джей Ди сказал, что с ним он недорого... не, до, не, до, не способен. а Зеленский говорит, у нас есть чем воевать еще как минимум в ближайшие полгода. Так что если кто-то из нас раньше уйдет, то ты будешь именно ты, Дональд Трамп. Ты еще приползешь ко мне на коленях умолять меня подписать минеральную сделку. А я это еще буду думать, извинишься ты передо мной или нет. Вот я думаю, все, что думает о Дональде Трампе Владимир Зеленский. Я думаю, это пугалова. Где-то пройдет неделя вторая, ретроградный Меркурий начнется 15 марта, и они в ночь где-нибудь пересекутся, встретятся, и Трамп будет говорить, что Зеленский самый лучший, самый прекрасный лидер современной Украины. А, Влады Алеш, на заяву про припинення зброї очень позитивно відреагував Кремль и сказали, что это найкраще, что можно сделать для мира. Великолепно. Они, понимаете, мы живем в эпоху Орбала в Российской Федерации. Мир – это война, война – это мир, мир – это капитуляция, капитуляция – это мир. Ну, подразумевается, прекрасная мир – капитуляция Украины. Мало того, Зеленский был заранее осведомлен в Белом доме, что значит, он должен был там подписать сразу две бумаги, там, и редкоземельные значит, минералы, и одновременно подписание мир-капитуляция. То есть мы должны выйти из Запорожья, из Херсона, из Краматорска, из Славянска, из Константиновки, и вообще отдать все административные границы Запорожской, Херсонской, Луганской, Донецкой области. Можете себе представить. Конечно, на это Зеленский пойти никак не мог. Ну и мы сейчас видим, насколько его рейтинг вырос. И если сейчас происходили бы выборы в Украине, он с огромным отрывом в первом бы туре победил. Ну це дуже очікувано, і будемо спостерігати, як воно там буде йти далі. Але ж от зараз представлено план переозброєння Євросоюзу і підтримки України на 800 мільярдів євро. Тобто, все ж таки Україна не лишиться без допомоги. Чи дійсно буде отримана ця допомога від Євросоюзу? Ну, Евросоюз до сих пор мается, непонятно, что они там думают. Они еще уговаривают Зеленского вот, все-таки помириться с Трампом. Сначала это делают и Генсек значит НАТО, потом это делает Стармер, который обнимает Зеленского чуть ли не в засос, хотя Стармер очень холодный такой правитель вы должны понимать только одно, что он это бывший прокурор. Бывший прокурор. Бывших прокуроров, как говорится, не бывает. Этот он встречает Зеленского, с ним обнимается, то есть поддерживает его. И Зеленский на следующий день с королем Англии встречается, именно с тем самым королем, о котором мечтает Дональд Трамп. Понимаете, в чем дело? Поэтому поддержка Европы пока идет эмоциональная, психологическая, пока не придет мерц и не начнет уже конкретно помогать нам. Я думаю, к Пасхе созреет 20 апреля правительство Германии. И где-то перед 20 апреля Мерц заявит. Европа теперь самостоятельно Европа может, способна сама отражать удары Москвы. Европа все сделает, чтобы не сдать Украину. Европе полностью пофиг, что думает и делает Дональд Трамп. Потому что значит, Дональд Трамп является оппонентом Европы навсегда. Мерц будет объединять... Европу и создаст свое независимое от Америки европейское НАТО. Могу сказать больше. Американцы будут в ближайшее время значит, думать о том, как бы покинуть НАТО и покинуть значит, ООН. Я думаю, выйдут из, из той из другое в ближайшее время ассоциации именно американцы и объединяться в любимом засосе с Кремлем. Потому что мы же понимаем, что обе мафии, одна мафия застройщиков, значит, с западного полушария в полном экстазе сольется с, с мафией из подворотни Питера. Понимаете? У них абсолютно истинная определяющая идеология. Поэтому Бенито Миссолини, то есть нынешний Дональд Трамп 21 века и Адольф Гитлер 21 Лили Путин сойдутся в полном экстазе. Пока сейчас происходят такие события на политической, световой арене, масштабные события, Україна все ж таки потерпає на лінії фронту, не дивлячись на те, що ми все ж таки відбиваємо атаку ворога. Але вона стала, атаки стали дуже дуже масивними. Знаю, там багато не пишуть в новинах, але знаю від хлопців, які там зараз на нулі. От Покровський напрямок, особливо зараз ідуть запеклі, бої ворог лютує. Яка ціль ще захватити землі чи показати нас, тримати нас в? Страху. Да нет, все, что касается Покровского, мы сейчас отобьем. У нас там Дропаты, сейчас главнокомандующий, который <coughs> на самом деле является фактически новым, я бы так, главкомом Украины. Да? То есть тот человек, который будет и есть, и является значит, самым важным генералом на фронте. Ему всего лишь 42 года, но мне кажется, по своим характеристикам он даже лучше, чем заложный. Поэтому мы выбиваем от Покровского, делаем контратакты от Покровского в направлении Раши. Мы вдруг неожиданно входим в центр Тореска и вывешиваем свой украинский флаг в центре Тореска, чего никто враг не ожидал. И в ближайшее время будут и контратаки, и мы освободим полностью часов Яр. И самое интересное намечается на весну, это в Российской Федерации. Наши войска в скором будущем. Сделают очень интересные и важные ходы в Курской области. И когда русские будут думать, что они практически уже выбивают и окружают нашу армию, вдруг неожиданно мы можем их окружить где-нибудь с Брянской области, с Белгородской. Это будет что-то неимоверное, фееричное. У нас наконец-таки после Залужного появилась надежда. Это наш главком Дропаты. Я так и говорю, потому что на самом деле остается номинально управлять всей армией, значит, до сих пор сырский, но реально кто управляет армией, это дропаты И, конечно же, ту стену, ту массу дронов, фабов, которые не могут, фабы, проникать через значит, наши РЭБы, он просто сделал. И самое главное, что наши теперь дроны могут пробивать артиллерийскую оборону Российской Федерации. Скоро, а вообще, артиллерия в Тартарары уйдет. Она не нужна будет, потому что дроны будут уничтожать всю артиллерию Российской Федерации. А так, дійсно, якщо говорити от, навіть про сучасні реалії війни, то дійсно дрони це зараз мега потужна річ, там завдяки якій ми можемо не тільки відбивати ворога так, але й просуватися вперед, тому що ворог прийшов в Україну і засіха зазіхає на її цілісність. Отож, я теж підтримую вас, влади, в тому, що так воно й буде. А зараз дуже багато інформації. Ходить про те, що Україна буде злита, що Україну роздеребанять на частини? Чи бачите ви такий розвиток подій? Чи все ж таки це вкиди в засоби масової інформації? Психологічне давление Російської Федерації однозначно. Дорогі друзі, ну ви повинні подумати, якщо ми не здались в 2022 году, і Зеленський не улетів саме тоді в Париж, коли йому предлагали самолети, вертолеты в Париж і так далі. Как вы думаете, как это он може сделать? сейчас, когда Украина фактически победила. То, что расисты за три года войны забрали всего лишь 9% нашей территории, а с 2014 до 2022 года они забрали 11% территории, а сейчас всего лишь где-то 8-9%. Это громадная, абсолютнейшая победа нашей страны. Можете себе представить, при Порошенко больше забрал, забрана территория Российской Федерации, чем при Зеленском в этой ожесточенной войне. Это же победа нашей страны. Мы сдерживаем, как говорят, вторую армию мира, самую напичканную ядерным оружием, самую, чуть ли не самой большой армии в мире, понимаете, мы это все сдерживаем. Наш прекраснейший украинский народ, наши ЗСУ, это наша победа однозначная. Москва давно проиграла, абсолютно точно. А если сейчас еще и в ближайшее время я точно знаю, что планируется наши прекрасные трембиты это баллистические ракеты которые будут лететь по москве, то война закончится победой нашей страны немножко по, немножко сдержите значит выдержите терпение терпение еще раз терпение вот в ближайшее время будет решена судьба значит, победы нашей страны объясняю очень важно дальнобойное оружие, особенно которое будет лететь по москве и особенно это если будут баллистические ракеты. А тем более, если мерц, он нам обещал Таурасы, Таурасы просто могут уничтожить все, что находится на Красной площади, особенно 9 мая. Можете представить? Выходит, Лили Путин вся вот эта бомза все парад и летит всем по ним Таурасами. Понимаете, в чем дело? Поэтому еще не все дорешено, еще не все, как говорил Макаревич, да, решены вопросы. Могу вам сказать больше. Значит, ближайший прекраснейший март все только начинается. Полное искривление, значит, линии фронта, искривление позиций. Солнечное, лунное затмение все поменяют. И я могу вам сказать только одно. Нас ждет феерическая победа в этом году. Однозначно и бесповоротно. Не вешайте носы. А то, что вот сейчас мы видим игру Дональда Трампа, так это он всегда делает ставки на повышение. Главное, чтобы... Вот Зеленский там вообще подписал все, что как удобно американцам. Ну только я вот сейчас прям заявляю в эфир. Владимир Зеленский, у него был шанс, чтобы ты подписал земельный как бы, кодекс, там, подписал минеральное удобрение, там, ну, вот это минеральные все эти вещества редкоземельные. Владимир Зеленский не подписывай. Он сам просрал, извините, дорогие друзья, за такое выражение. Ну в Ютубе вроде бы можно его произносить. Он сам все просрал. Ну, ви знаєте, що влада до речі, ми ось зараз з вами спілкуємося, і от вийшла новина, що Зеленський не вибачатиметься перед Трампом за сварку в вувальному кабінеті. Тобто, так як ви бачите, тому що а, він нікого не ображав, і а, але і ну так як він заявляє, тому в принципі просити вибачення йому ні за що. Тож, ж ви більше американці визначилися, хто він в сриві договоренності американці проголосували. телеканал CNN это показал, больше всего виноват, значит, Дональд Трамп, там где-то 44%, значит, Джей Ди около 40%, а Зеленский всего лишь 4%, американцев считают, что он сорвал, эти договоренности. В общем, Дональд Трамп как-то говорил про 4%. Наверное, он имел в виду рейтинг Зеленского по срыву договоренности 4%. То есть американцы сами приняли решение, они точно знают, кто сорвал договоренности и где зарыта яма. Еще раз, дорогие друзья, подчеркиваю, готовится Майдан против Дональда Трампа. Все, что он сделал за последние сутки, превратит в клочья значит, потребителей Америки. Все, что он делает, это просто Бальша гіперінфляція. Готовіться зверження Дональда Трампа і всієї його власті. Якщо не звішиться це в ближайше час, то случиться літом осіб. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Владе, Надзвичайно велика вам вдячність, що виходите на зв'язок, ділитися актуальними прогнозами. Хочу нагадати нашим підписникам, що. Контакти Влада Роса знаходяться в описі цього відео. Тож встигніть замовити натальну карту. Якщо ще у вас її немає, це дуже важливо для життя людини мати натальну карту. Річні соляри, де, як, з ким зустрічати вам день народження, будь ласка, кращий астролог світу Влад Рос. Контакти в описі цього відео. А ми не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.